Вот эту рассюду, как-то свободно, и работа, принимаются штуки, потому что люди все считают интернет, а интернет заводненько рекламу очень бреть, кто вообще не то, что там принимают, а просто все, как правило, прочитали, положили на стол и забыли. Все. Если даже с кем-то пытаться говорить, то что -то долго не потянется. То есть это нужно снизу эту проблему показывать. Да, распространять надо, но они люди не идут так прямо сразу. Мягко и осторожно. Ну да. А, вот, что делать еще раз? В контакты все знают, если есть знакомые, если есть знакомые дизайнеры, если есть программисты и, и то, что Очень важно. Это наполнение контента. То есть, то, что есть функционал программы, есть дизайн, есть содержание. Функционал это как какие кнопки нажать. Дизайн, как это все будет. Содержание. Это то, что мы хотим донести до людей. Минуту, минуту. Я даже выходить не буду для экономии времени. Значит, а, я даже выходить не буду, чтобы не экономить время. Значит, меня зовут Юрий Юрий, город Николаев, член Национального Союза журналистов, журналист, значит, советник городского головы по ликвидации детского пьянства и наркомании. Кто, кто не верит, удостоверение могу показать. С печатью мэра города Николаева. Значит, дальше. Был, был, был в трезвой Украине. Так я не понял, за что меня вычеркнули. Биография моя была Не знаю, я не пью уже не пью уже лет пять, наверное, не говорю лет 10. За что меня выгнали с трезвой Украины? За что убрали мою биографию? Я в минуту <Стан> уложусь. Это принципиально, <Стан> Артем, а что вы меня вычеркнули с трезвой Украины? За что? Объясните мне. Итак, у нас Николаев, город наркоманов, 40 тысяч наркоманов, они меня вышекнули. Артем, а ты еще на меня начинаешь добить? дальше. Минуту укладывай. Значит, с Владимиром Дмитриевичем мы, мы разработали план по ликвидации детского пьянства и наркомании. Значит, я взял за свою, за свою вот эту вот журналистскую деятельность за последние 3-4 года около трех тысяч интервью. В интернете посмотрите, частные беседы Юрия Юрина. Э, около 3000 тысяч. Значит, сегодня, вчера у меня состоялась, ну я не знаю, юбилейная я вообще больше ни с кем не буду общаться на эту тему. Вчера э, Владимир Георгиевич, не знаю, понравился ему, не понравился, название родителей против напойков меняет. Не будет она называться родители против наркотиков. Хотя наберите, найдите сейчас в интернете, наберите родители против наркотиков. Вы увидите, первый идет город Николаев, родители против наркотиков, там вот столько. Потом идет Швеция, где основали родители против наркотиков в 1957 год. В Украине вообще напрочь нет родителей против наркотиков, нигде такого нет. Значит, мы разработали программу. Первый шаг. Начни себя брось, пить, курить, сквернословить, ну начни с себя. Пить я бросил, я лет пятник не пью. Саша, когда я к вам туда приезжал, я не пью. Уже до этого, уже года два не пил. И не потому, что там... не вот действительно по этой причине, как сказал Владимир Георгиевич сегодня. Начни с себя. Я это начал с себя. Матюкаться начал. Сейчас начал матюкаться, потому что меня начали называть сектантом. Так, Ой, не чего они меня начали? Ну, это отдельная тема. Второй шаг создай команду единомышленников. Есть у меня в Николаеве команда единомышленников. Я, кстати, не думал выступать, поэтому это у меня какой-то черновик случайно оказался в сумке. Создай команду единомышленников. Я создал не в Николаеве команду единомышленников. У нас достаточно ну, мощная такая команда, ну, классная команда. Значит, третий шаг. Достучись до первых лиц города. До мэра я однозначно достучался. Посмотрите мои интервью в интернете. Я не говорю, что я открываю там ногой двери мэру, но всего приехал я сюда за его деньги. Уезжать я буду за его деньги. Проживаю я здесь за его деньги. До губернатора, к сожалению, не достучался. Четвертый шаг. Принципиальный шаг тот, который, к сожалению, вот мэр не может достучаться до своих замов. Хотя мы ему сказали, Владимир, Владимир у нас в Николаеве 40 тысяч алко, нарко, игра зависимых. 40 тысяч. Это цифра, ну, мощная цифра. А И чего, сколько? Полмиллиона. 4 тысячи зарегистрировано. Умножаем на 8 на 10. Жителей сколько? Полмиллиона. 40 тысяч. 40 тысяч умножайте на 2 на 3. Это получается 100 тысяч, 100 зависимых. Вот один стоит перед вами, отец наркомана. Сын у меня, меня начинают умничать, детей надо воспитывать. У меня сын мастер спорта международного класса. Я ни разу в его присутствии не выпил, не закурил, ничего не делал. И когда я услышал, очень давно я услышал, увидел, услышал, прочитал, и у Владимира Георгиевича, и у Жене и утолскнул всех, всех этих людей, вы сами лучше меня знаете, что слово доступность, вот, доступность. Мы, значит, разработали эту программу. Программе уже, слава богу, очень но, ну, несколько уже месяцев, но внедряем ее только очень плотно внедряем. Почему я не рассказываю? Я очень хочу, чтобы кто-то в другом регионе тоже начал внедрять эту программу. Киев, я не вот, могу. на Киевскую Четвертый шаг. Очень важно. Я так тебе быстренько рассказываю. Все, без комментариев. Да я вам Куда вы расскажу срочно. Срочно. А, срочно. а, а кто, кто здесь может, кроме вот игры, супер, игра, Молодец, потому что мы тоже разработали питом таких игр. Подождите, ну мы их разработали. А деньги где брать? Никто же не дает денег. денег. Все же говорят, ну интернету тоже как бы просто нет. Четвертый шаг. Провести большое, расширенное, родительское собрание. Не может провести в Николаеве. Вот стена, и поэтому я был на этом родительском собрании. Пятый шаг. Провести большое собрание со всеми барыгами города, которые торгуют пивом, вином, сигареты. Это как бы шаг, который мне мэр предложил. Говорит, Юра, А если я начну действовать по твоему пути, я провел свои, ну, вот за эти вот время, ну, я знаю, да, с полсотни рейдов. С полсотни рейдов. Ну и слава богу, меня никто не хлопнул, слава богу. Ну, наверное, потому что в вот Николаеве меня ну, каждая собака просто знает. Да им и, это и, дополнительная и, реклама. И они и терпят. Да нет, там, ну, уже, там я был в Николаеве, там и реально работал. Все остальные, это чувствую, нужно за здоровье, когда в городе не будут да, продавать. Поэтому я призываю коллег, мне все-таки хочется знать, видишь, здесь коллеги, моя, моя провокация по поводу Шария Толика, это не провокация. Это единственный человек в Киеве, который нашел себе силы, закрыл игровые автоматы. Все, спасибо за внимание, можете не ходить. Тут ошибка в дискриминационном подходе. Почему? Я надеюсь. Кто следующее слово? Мне очень понравился Юрий Вот. Он понравил моего любимого актера Каршена. Я вообще его в восторге.

Мой номер 067-463-57-25. Все, наберешь из меня. найду.